Здравствуйте. Ну не люблю я ноябрь. Только придет настроение посидеть в кресло-качалке с чашкой чая у камина. Бац! И понимаешь, что у тебя нет ни кресла-качалки, ни чая, ни даже камина. Как его правильно выбрать? В наши дни тепло камина продолжает быть символом традиционного семейного очага, неспешного течения времени и уюта. Есть 5 видов современного камина. Открытый камин, камин-кассета с стальной или чугунной топкой, биокамин, газовый и электрокамины. Рассмотрим некоторые из них. Что касается электрокаминов, достаточно большой ряд электрокаминов сейчас на рынке. Это картинка огня, это обогрев на 1 либо на 2 киловатта. Без обогрева камин также работает, потребляет очень мало энергии. Можно регулировать подсветку, боковая подсветка есть, подсветка дров регулируется. В некоторых моделях есть термостат, вы можете установить температуру обогрева, время, на которое вам нужно обогревать помещение. Он автоматически потом отключится. Есть функция потрескивания дров, которая тоже регулируется. То есть сделано все для того, чтобы можно было заменить дровяной камин электрическим и в любой квартире либо в любом доме установить. Никаких специальных навыков не требуется, камины все сборные, то есть вы привезли его, поставили, воткнули туда очаг, включили в розетку, розетка обычная абсолютно, и наслаждаетесь игрой пламени, можете собраться вместе с семьей, посидеть, понаблюдать. Очаг сделан под классический английский камин. Дверцы съемные. Также есть решетка, которая закрывается, либо можно в открытом, либо в закрытом виде. Она тоже съемная. Также можно снять здесь и дверцы, и саму решетку. И будет камин открытого типа, как в Англии. Конечно, в электрокамине нет настоящего огня, а фальшкамин – это просто часть декора. Но разве в этом дело? Неоспоримы следующие достоинства: простота установки, нет необходимости в топливе, пожаробезопасность. Электрический камин можно вписать в любой интерьер, будь то это кантри или модерн. Размеры каминов тоже бывают одинаковые, от печек до больших достаточно габаритных размеров. Также можно отдельно приобрести очаг и уже самостоятельно декорировать камин. Отличным вариантом для дачников, огородников будет переносной электрокамин. Он небольших размеров, мало весит, а также обогревает площадь до 18-20 квадратных метров. Тоже на 1 либо на 2 киловатта можно установить. Будет небольшая картинка огня. Это замечательная замена обогревателя. Что касается биокаминов, там тоже есть специальный резервуар, куда заливается биотопливо, которое экологичное, безвредное, не вредно ни для детей, ни для животных, испарений никаких нет, дыма от него тоже нет. Поэтому вполне достойная замена дровяному камину. Но если душа просит живого огня, но у вас нет возможности или желания решать сложные вопросы инженерного характера, а также заниматься заготовкой дров, обратите внимание на газовые камины. А если возиться с газом не для вас, стоит присмотреться к еще одному оригинальному варианту электрокамина. Это как раз модель 3D камина. Там внутри находятся 3 резервуара, в которые заливается дистиллированная либо фильтрованная вода. Он увлажняет воздух в квартире, и можно разделить 2 комнаты. Его можно встроить в мебель. Видна будет только вот эта верхняя часть, вниз будет спрятан. Это самый реалистичный эффект пламени, который сейчас существует на рынке, и самая длинная модель электрического камина с 3D-эффектом пламени. Дровяные камины, несомненно, остаются популярны во все времена. Эта модель представлена с подъемным механизмом бесшумным,
Также есть модели просто с открывающейся дверцей, разные по размерам, в основном начиная от 700 мм и заканчивая уже такими огромными топками. Футировка внутри камина может быть как светлой, так и черной. Отличаются дровяные камины тем, что топку можно подобрать либо чугунную, либо стальную, либо топку с футировкой внутри вермикулитом, либо плитами шамота. Прелесть живого огня, рождающегося от горения дров, подарит и печь-камин. Нечто среднее между традиционным камином и настоящей печью. Их уже не нужно ничем обкладывать. Они являются самостоятельными источниками отопления. У них очень высокий КПД, тройной дождик воздуха. Регулировка воздуха подается либо снизу через колосник, либо сверху. Когда у вас горят дрова, подача воздуха происходит снизу через отверстие, и догорают газы уже сверху, через верхнее отверстие, что позволяет наилучшим образом отопить помещение. Для тех, у кого нет в доме газа, это самый наилучший вариант. Камень накапливает тепло, здесь керамика представлена, здесь натуральный камень, талькохлорид, здесь также керамика. Дверцы чугунные, дрова складываются домиком. Внутри печь дополнительно оснащена шамотом, что позволит очень долгое время и работать, и вы будете наилучшим образом отапливать ваши дома. Вы можете сказать, какой новый сезон? От старого еще не отошли, но опытные огородники знают, чтобы пополнить запас семян на Новый год, составление планов посевов и выбора семян откладывать не стоит. Блокнот и ручка, надеюсь, с вами. Записываем. Самые ранние, самые первые огурчики – это 35 дней. Они супер универсальные. Растут на балконе, на окне, в открытом грунте и в теплице. Отличные сорта – Дюймовочка, Внучок, Семен Семенович. Вот эти огурцы, они все 7 сантиметров, идут и на засолку, и на салаты. Еще один очень хороший огурчик, супер универсальный, называется «Любимый зятек». Вообще, эта группа огурцов, они считаются мелкими, темно-бугорчатыми, не горчат, не перерастают, хороши для салатов и на засолку. Я очень люблю делать вот такое ассорти. Вообще, многие называют это ассорти огород, потому что здесь есть все. И чеснок, и лучок, огурцы, томаты, и капуста. В моей семье это название кот, потому что очень быстро запомнить. Капуста, огурец, томат. Кот. Следующие огурчики, которые у нас созревают за 38 дней, это огурцы «Веселые гномики». Они пучковые, их очень много. Плодоносят они до поздней осени, очень хороши на засолку. Каждый год обязательно баночки 2 я для своей семьи готовлю. Вот они. Хрустящие, без горечи, не желтеют, не перерастают, не горчат. Огурчики, которые поспевают чуть попозже, но очень хороши. И каждый год огурцы малохольные себя оправдывают. Всегда с большим урожаем. И только одна садовод пожаловалась, что она устала их собирать. Огурцы темно-бугорчатые, очень хрустящие. Растут они пучком. Огурец малохольный, с таким забавным названием, но очень урожайный. И каждый год этот огурец – хит сезона. Конечно, селекционеров в малохольности не упрекнешь. Каких только сортов не вывели. Армянские, итальянские, английские. Чего стоит английский сорт огурец-лимон? Да и китайские сейчас очень популярны. Отличные китайские фермерские. Они все длинные, до 50 сантиметров. Растут в теплице и в открытом грунте. Универсальные. Далее, огурчик китайский холодоустойчивый. У кого нет теплицы, он очень хорошо у нас растет в открытом грунте. И огурец китайский жароустойчивый. Он для теплицы. То есть он переносит любую температуру, даже плюс 40 градусов. Многие садоводы полюбили огурец зозуля.
Огурец зазуленок не уступает своим родителям, своей маме зазуле. Он такой же сладкий и очень урожайный. Он поменьше, 9 сантиметров, поэтому хорош и в салатах, и в засолке. Большой популярностью стали пользоваться авторские семена. Эти семена плазменные, плазменной обработочкой. То есть они хорошо всходят, они не болеют и хорошо растут. Огурец авторский называется «Авоська» с таким названием Советского Союза. Он хорош для салатов. Огурец бабайка раннеспелый. Растут огурчики, как бананы. Их очень много, 6-8 завязей из пазуха, как новогодняя гирлянда. Их много, и плодоносят они до поздней-поздней осени. Они очень хороши в банках. И я люблю из этого сорта делать хорошие ассорти. Посмотрите, какие они маленькие огурчики. Огурец бабайка мелкобугорчатый, с мелкими семечками, без пустот. Огурец не перерастает, не желтеет и не горчит. Он очень-очень хрустящий. Если у вас от этого великолепия разносолов появилась мысль заглянуть на кухню, чуть-чуть подождите, мы еще о помидорчиках расскажем. Большой популярностью у садоводов пользуются томаты, которые не нужно посынковать. Как говорится, для лентяев. Это сорт, который уже много лет радует наших огородников. Женечка. Томаты невысокие, 40 сантиметров до 100 грамм. Очень хорошо растут в открытом грунте. Следующий сорт, который не требует посынкования, это французский гроздевой. Томаты ровные, гладкие, темно-красные, очень хорошо идут для засолки и для салатов. Томаты французский гроздевой королевской красоты. Очень хорошие томаты для открытого грунта – это яблоки на снегу. Томаты невысокие, 50 сантиметров до 70 грамм. Они очень хорошо подходят для засолки. Они кистевые и очень-очень урожайные. Канули в лету те времена, когда дачники знали всего 2 вида томатов – на засолку и на салаты. А сейчас разнообразие сортов, окрасок, размеров, вкусов. Томаты оранжевые, очень сладкие, с таким необыкновенным названием «Золотая теща». Они крупноплодные, 350 грамм, невысокие, до метра, частично посынкуются и растут как в теплице, так и в открытом грунте. Авторский сорт, который называется «Клуша». Томаты для лентяев не посынкуются, низенькие, 40 сантиметров. Томаты Клуша крупные, до 150 грамм, растут в открытом грунте. Хороши для салатов и в засоле. Кто любит крупноплодные томаты, очень порадует сорт «Король королей». Томаты невысокие, до 1,5 метров, но вес минимальный 400 грамм, а максимальный 1,5 килограмма. Вот уж салаты, так салаты. Крупноплодный томат для теплицы «Пузата хата», 1,5 метра до 300 грамм. Очень хорош в салатах, растет как груши, форма груши, мясистый, сахаристый. Розовые томаты очень мясистые, розовый мед. Они невысокие, до 70 сантиметров, но вес достигает 300 кило 500. Очень сладкие, со вкусом меда. Средний-поздний томат, который уже завершает сезон, это томат «Бизнес-леди». Томаты высокие, растут в теплицах, рост до 2 метров, вес до 180 грамм. Чем хорош томат «Бизнес-леди»? Он самый лёгкий. Он лежит 2-3 месяца после сбора урожая, то есть до Нового года. Кто любит томаты оригинальной окраски, вас порадует томат сорта «Тигренок». Он полосатый, не крупный, 70 грамм, невысокий, 1,5 метра, но растет большими гроздями. Их очень много. И тигренок очень-очень сладкий, понравится всей вашей семье. И последний сорт, о котором я хочу рассказать, это сорт «Муженек». Это любимый сорт моего мужа. Томаты, гибриды, растут только в теплицах. Высокие, до 2 метров. Очень сладкие, очень сахаристые. Поэтому про такие томаты говорят в народе сахар и мясо. И я уверена, что всем мужьям они очень понравятся. Посмотрите, как они красиво в баночке. Они не трескаются, не лопаются. Шикарные.
Если у вас нет огорода, можно приобрести дрова и посадить их на подоконнике или утепленном балконе. Нет, вполне серьезно. Сорт томатов «Дрова» и «Кнопка» к вашим услугам. Салон у камина предлагает банные отопительные печи, грили, барбекю, жаростойкие смеси, монтаж дымоходов и печей, различные виды каминных изделий. У камина в гармонии с природой. Наш адрес – город Ижевск, Пушкинская, 154. Телефоны на экране. Вся информация на сайте www.centrkaminov.ru. А это все на сегодня. И помните, кто не зябнет в ноябре, тот и в декабре не замерзнет. Хорошей вам и удачной зимы! Дорогие садоводы, магазин «Заречная дача» отмечает свой первый юбилей. И за этот небольшой период о нас узнала вся Удмуртия и не только. Наши садоводы с Кировской, Пермской областей, Чувашии, Башкирии, Татарстана. Я приглашаю вас посетить наш магазин. У нас новое поступление семян. Все семена свежие, с двойным сроком годности. В честь дня рождения скидка 10% до 31 декабря. Мы решаем вместе сложные задачи. Ждем вас ежедневно на Заречной даче. Наш адрес – улица Горького, 53. Контактный телефон 64 15 50.